Алла познакомилась с Мариной несколько лет назад в поселке, куда каждые каникулы она приезжала на отдых. Обе девушки гостили тут почти все лето, помогая родным по хозяйству и загорая на речке в хорошую погоду. Они были ровесницами, закончили школу еще в прошлом году, но даже став студентками, все равно приезжали хоть на несколько недель в поселок. Уж очень тут было хорошо и привольно. В это лето Алла и Маринка с удовольствием прошлись по знакомым местам. Гуляли по лесу, где на окраине сохранился их рукотворный шалаш, в котором они тайно устраивали посиделки, пробовали курить и доверяли друг другу сердечные тайны. Теперь интересы девушек изменились в сторону парней. Время такое. Они реже встречались и проводили время вместе. У Марины появился Славка, который ей проходу не давал, хотя девушка, казалось, не воспринимала его ухаживание серьезно, посмеивалась и все сводила к шуткам. Алла старалась не мешать подружке, и чаще ее прогулки проходили в одиночестве, но недолго. К Славе приехал из столицы двоюродный брат Никита. Рослый и красивый парень сразу понравился Алле. Он не мог не нравиться. Студент из Москвы, да еще одет с иголочки. Только у него в поселке была такая красивая джинсовая куртка, дефицит. Как ни странно, но Никита обратил внимание на Аллу. Он заговорил с ней первым в магазине, где они случайно встретились. Пригласил покататься вместе на велосипедах. Алла согласилась. Они прекрасно провели время и на следующий день снова поехали кататься за деревню. Алла была экскурсоводом по местности для Никиты. Он ведь тут был впервые. Не ускользнули от девушки и внимательные, заинтересованные взгляды парня на нее. Алла в душе радовалась и боялась спугнуть надвигающееся, как туман, первое чувство любви. Ей так нравилось, когда Никита накидывал ей на плечи свою синюю джинсовую куртку каждый раз, когда начинало холодать. В один из вечеров Никита впервые поцеловал Аллу у калитки, провожая до дома. А еще через несколько дней поцелуи продолжились в шалаше на окраине леса, куда они заехали вечером на велосипеде. Алла была как во сне. Она и не мечтала о таком парне. Вскоре Никита сказал ей, что отлучится в город на пару дней. И Алла, скучая, пошла вечером одна к лесу. Подходя к шалашу, место последнего их теплого свидания с Никитой, Алле вдруг послышались посторонние звуки. Она замедлила шаг и прислушалась. В шалаше кто-то был. Но кто мог знать об их с Маринкой тайном месте? Алла затаила дыхание, собралась повернуть обратно. Но любопытство взяло вверх. Она остановилась, потом подошла чуть ближе. На пороге шалаша она увидела синюю джинсовую куртку и ноги парня. Пара явно лежала и занималась любовью, как это делают уже взрослые люди. Кроме того, вздохи девушки выдали ее подругу. Алла сразу узнала голос Маринки. Стараясь быть незамеченной, Алла осторожно отошла подальше от шалаша, а затем побежала к дому, рыдая. На следующее утро, под предлогом навестить родителей, она уехала из поселка. Что пришлось пережить Алле? Мир словно рухнул. Она потеряла и добрую подругу, и парня, которого только что считала своей первой любовью. Лето для нее стало безрадостным. Солнце словно жгло, а не светило. Ничего не радовало. Так прошел месяц. Но родители собрались в поселок. Тетя Алла звала на помощь. Пришло время копать картошку. Алла не смогла не ехать. Все сельчане трудились на своих участках,
было весело. Люди сравнивали нынешний урожай и приходили к друг другу на чай. Пришла Кали и Маринка. «Привет, подруга! Ты что так быстро нынче уехала? Ни прощай, ни до свидания, словно сбежала. С дружком своим, что ли, рассорилась?» «Привет, тебе лучше знать, чей он дружок. Я не должна тебе ничего докладывать, Марин». «Так-то что-то не поняла. Что за тон такой? Может, объяснишь?» «Не надо ничего объяснять. Слышала вот, что ты замуж выходишь. Поздравляю и тебя, и Никиту». «Какого еще Никиту? Ты о чем? Славка мой жених. Добился, чего хотел, мой пострел. Беременная я. Вот и бежим в ЗАГС. А при чем тут Никита? Он ведь за тобой вроде ухаживать начал. Все потом спрашивал, куда ты делась. Ждал». Алла изменилась в лице. «А как же куртка, которую я видела в шалаше?» Алла запнулась. Ей пришлось рассказать, что она видела в лесу летом. «Дуреха ты, при чем тут куртка? Куртку Никита дал Славику, чтобы на свидание сходить. Вот она-то и виновата. Обворожил меня Славик окончательно, завоевал». Девушки засмеялись, но потом Алла вздохнула. «Глупо все как-то получилось. Ты уж меня прости, что плохо о тебе подумала. Ладно, ты давай на свадьбу приезжай. Кстати, и Никита тоже приглашенный». На свадьбе было многолюдно. Алла и Никита встретились, как ни в чем не бывало. Он отозвал Аллу в сторонку и сказал ей, что история с джинсовой курткой ему теперь известна. Только что Марина рассказала. Поэтому он понимает побег Аллы и даже на нее не сердится, хотя летом ему было не до смеха. Никита взял за руки Аллу и внимательно посмотрел ей в глаза. «Знаешь, я пытался выбросить тебя из головы, но не смог из сердца. Вот так. Сейчас я это еще раз понял, когда увидел тебя. Ты не должна больше вот так исчезать из моей жизни. Обещай». Вместо обещания Алла заплакала. Слезы покатились градом сами собой. Тушь потекла по щекам черными ручейками. «Ну теперь-то что?» – встревожился Никита. Он увел девушку в ванную, где она стала умывать лицо. «Ничего, теперь ничего. Это от счастья. Давай больше не расставаться и все доверять друг другу». «Давай». В ванную заглянула Маринка. Она увидела целующихся Никиту и Аллу и закрыла дверь. «Ну вот, кажется, и новая свадьба не за горами. Букет невесты прямо тебе в руки кину, подружка», сама себе сказала Марина и пошла к гостям.